Мой, ну и тяжел же ты. Вот как грохну тобой, на нитке разлетишься. На эту ногу сапой скрести, а не слюной промывать. Ничего, сгниешь и сама выпадешь. Некогда мне с тобой возиться.
Ой, да не зуди ты над моей головой. Лети себе прочь в небо. Да скажи своему Богу, пусть мне глупую птаху не шлет с песнею. Если он такой всесильный, пусть меня в Канаду не засылает. Пусть меня твой Бог с пиванками не морочит. Убирайся! Да не дергай хоть ты меня. И так же из меня издергало, что еле на ногах держусь. Я тебе овес сыплю, сам еще не евший. Я тебя старыми слезами обливаю, а ты кусаешься. Здесь вот целый клок волос вырвал и пустил под ноги. Ты, Боже, не хмурься на старика, что так рано обед начинает. Старику уже нечем ходить. Ты лучше окропи студеной водой мои горькие седины. Жжет меня волос, каждый как раскаленный пруд. Голова моя горит от этого огня. Седина моя, жги землю. Сил уже нет тебя двигать. Thank you.
Ты, человече, не надейся, чтобы я тебе живым из рук выпустил. Останови себе кровь, хлопец, а то вся вытечет. Дай мне воды, Газда. Дам тебе воды. Крепись. Еще не знаю, что тебя ждет. А ты, я вижу, сильный, Газда. Еще сильный. Ты не к добру попал на меня. А по натуре ты мягкий. Я-то мягкий. Но вора живым из рук не выпущу. Значит, мне здесь погибать? Разве я знаю, твердый ты или мягкий? Если твердый, должен выдержать. Останови себе кровь. Зачем? Чтоб сильнее болело, когда бить будешь. Кровь — это и есть сама боль. Когда я буду бить, так должно болеть, пока дух не испустишь. И Бога не побоишься? А ты Бога боялся, когда лез в Камору? Да ведь там все, что я нажил. Да если б ты все то забрал, ты б меня навеки вечно искалечил. Я все копил, чтобы выплатить за Канаду, а он... Слава Иисусу. Навеки слава. У вас что-то поймалось. Да поймалось. Гость вот пожаловал. Надо его принять. Что и говорить, раз надо. Садитесь, да извиняйтесь, что ночь вам испортил. Это он на полу. Он. Потрудились, видать, вдосталь, пока в хату втащили. Силен, да на сильного напал. Садитесь. Садитесь за стол и гостя просите. Так вы и в хате имели с ним ссору. Да хотел меня оглушить. Как огрел кулаком, так скажу вам, тут было и падать. А я нащупал полено возле себя и саданул его. Вы ему не удивляйтесь. Каждый хочет защищаться. Так я ничего и не говорю. Иване, что ты хочешь с ним делать? Люди добрые, образумьте его, он хочет человека убить. Жинка, я вижу, ты боишься. Так ты пойди к соседям и переночуй там, а завтра придешь. Ты и Андрейка прихватила бы. Я не уйду из хаты. Тогда горелку с нами будешь пить. Только не ойкай, а то взгрею. Полезай на печь и спи себе, или смотри, или как хочешь. Баба есть баба. Не удивляйтесь, боится драки.
Дай Боже здоровья, хлопец. Я хочу с тобой выпить. На ком из нас будет грех? На тебе за меня или на мне за тебя? Но грех должен быть. Уже такое выходит, что без греха не обойтись. На, пей. Не хочу. Должен выпить, раз я прошу. Горилка тебя немного взбодрит, а то ты совсем плох. Я не хочу с вами пить. Ну, давай выпью. Но 5 чарок кряду. Расскажи-ка нам, хлопец, откуда ты забрел в наше село? Из ближних ты мест или дальних? Я из мира. А какого ты рода? Мужицкого, мещанского или панского? А то другой подход к тебе будет. Мужика ведь как бьют? Раза 3 стукнешь долуманом по голове. И столько же раз по лицу, чтобы упал. Мужик крепок, из-за него крепко надо браться. А когда он уже под ногами, тогда легкая работа. А пана совсем по-другому готовят. Клюшни ему и не показывая, а то сразу помрет. Но кнутовищем припугни. А как задрожит он всем телом, дай ему 2 раза по морде. Но не очень. И пан уже под ногами. Тогда походи по нему слегка, 1-2 минуты. Уже готов. А лейбу берешь первонаперво за пейсы. Он бьется, плюется, извивается, как пружина. Но ты на это не смотришь. А только закладываешь большой палец между малыми. Да под ребра его тычком, тычком. Это легкое битье, но очень болючее.
Ну? Так к какой Вере пристаешь? Выходит, гаджет так. Раз вы пьете горилку, то вы меня все равно живым из рук ни за что не выпустите. Вот это ты правду говоришь. Ей-богу, правду за это тебя и люблю. А пока не убили, дайте еще горилки. Пусть напьюсь. Чтобы не знать, когда и как. Пей, раз такое дело, пей, я не жалею. Но чего ты на меня попал? Бог бы тебя скарал. Мой, я твердый, я каменный. Тебя из моих рук никто не вырвет. За твое здоровье, Газдыня. И за твое, воробушек. За вас не буду пить. Бейте, сколько хотите. Я уже совсем готов. Постой, брат. Ты уже готов? Да мы пока не готовы. Ты по пять, а мы по одной. Вот тебя догоним. Начнем разговор. Будь здоров. Вижу, люди, быть в беде. Уступил бы я. Да что-то тянет меня к нему. Цепями тянет. Ай-ай. Пьем, закусываем. Газда, дайте я вам поцелую руку. Хлопец,
Да ты очень боишься. Это нехорошо. Не файно. Я не боюсь. Ей-богу, не боюсь. И 100 раз побожусь, что не боюсь. У меня стало легко на душе теперь. Вот и хочу этого газду в руку поцеловать. Человече, оставь меня, а то мягкое у меня сердце, я не хочу. Оставь меня. Дайте руку газда. Туман напускает. Чего он хочет? Ты, брат, таким способом пробуешь, а мы это знаем. Дайте руку, газда, от чистого сердца. Ведь если я вам поцелую, то мне легко будет. Вижу, мне уже больше не ходить по свету. Я хотел бы проститься с вами. Да не целуй, это совсем размяк, но я тебя и так прощу. Я вас прошу, очень прошу. Ведь я буду очень тяжко умирать. Ведь я еще никого в руку не целовал, чтобы так от всего сердца. Я не пьяный, ей-богу, нет! Но я так хочу. Постой, не хитри, не заходи издалека, а то как двину не дрыгнешься. Вы думаете, я прикидываюсь? А я, ей-богу, правду говорю. Я, видите, как напился горилки, так у меня в голове такое сотворилось, что я должен умереть и этого газду в руку поцеловать, чтобы мне Бог греха уменьшил. Так дайте руку, газда. Я же с ним хотел ехать. Куда ехать? Что ты мелешь? Ей-богу, не вру. В Канаду хотел. Этот вор хитростью нас обойти хочет. Отойдите, Иван, прочь от него. Отступите. Давайте горилки, Георгий. Выпьем по 3, чтобы сразу злость пришла. Не уходите, не уходите, Вуечка, от меня, ведь я сейчас умру. Я не боюсь, ей-богу, не боюсь. Но так мне неспокойно на душе. Да чего ты боишься? Нечего.
Я тебе дам руку поцеловать. Уже дам. Пусть хоть ее отобьют. Дам. На, целуй, раз ты так хочешь. Хватит же, голубчик, хватит. Не обнимай меня, слышишь? А то мне так стыдно, что не знаю, куда деваться. Ну, пусти. Я еще хочу образ поцеловать. Ну, пусти. Я еще хочу... Я хочу порог. Ну? Я хочу всех, где кто есть на свете. Ну, хватит. Ну, пусти. Я хочу в Канаду. Хватит! Ну, пусти, слышишь? Хватит! Иване, а ну шуруйте мне из хаты, хоть это ваша хата, чтоб я вас тут не видел, а то убью, как воробья. Ухожу. Я вам ничего не говорю, но вы не сердитесь. Я в Канаду еду. Грех на душу перед дорогой брать. Мягкий я человек. Мне кажется, что грех на душу возьмете. Вон из хаты убирайтесь, вы баба, а не газда. А ты выйдешь из-за стола? Я вижу, что не выйду. Я должен здесь под образами быть. Ой, выйдешь, ей-богу, выйдешь. Мы тебя попросим.
вас файно, газды и газдыни, что меня почитали за газду, а мою за газдыню. Благодарю вас красно. Пошли вам, Господь, чего себе желаете. Дай вам Бог здоровья, Газда Михайло! Дай Боже здоровья! Я вам прощаю, все прощаю, и вы мне простите. А я вам прощаю, Вуйку Иване. Вуйку Иване, дай вам Бог прожить еще на этом свете. И пусть Господь милосердный благополучно доведет вас до места и поможет милостью своей снова Газдой стать. Спасибо. А я вам прощаю. И вы мне простите. И я вам прощаю. Вуйку Иване. И вы мне простите. И я вам прощаю. Эх, привел бы Господь. А прошу, газды, кушайте, кушайте. Эх, думал, что посажу вас за стол, когда придете на свадьбу меньшего сына, да все иначе вышло. А такое пришло, чего не знали ни деды, ни отцы наши, а мы должны узнать. Воля Господа. Да угощайтесь, газ, угощайтесь. И простите, простите за все. Не взыщите. Спасибо. Тимофеиха, кума, я хочу с вами выпить. Вот смотрю я на вас, и мне, как говорят, молодые, годы наши вспоминаются. Где они? А были вы тогда, ладно, девкой? По вас не одну ночку тосковал, а? И в танцы ходили, как пава, так плавно. Эх, где кума эти годы наши? Да извините, что на старости я танцев. Вот бы мне чутиться в такой пустыне, чтоб только я да Бог, и чтоб не видеть ни панов, ни ксензов, ни лавочников. Тогда б я был пан. Эх, если бы все так, по-моему. Прошу. Дай Боже. Дай Боже. Не сыскался еще такой сборщик, чтобы содрать с него что-нибудь за подати. Ой, нет. Был чех, был немец, был поляк. И вновь, извините, взяли. А как пришел мазур, так отыскал кожух аж под вишни. Уж если я коня вычистил, так был вычищенный. Дай Боже здоровья! Который черный, будто серебром посыпан по-черному. Вуйку, дай Боже здоровья! А который белый, как будто маслом снег смазали. Дай Боже здоровья! Дай Боже здоровья! Кони у меня были в ордунку. Сам цесарь мог седлать, дай Боже здоровья. Но и деньги у меня водились.
Были? Были, были. Дай Боже здоровья. Дай Боже. Дай Боже. Дай Боже здоровья. Стара, на, возьми платок, да хорошенько утрись. И чтоб я здесь никаких слез не видел. Плакать еще будет время. Еще так наплачешься, что глаза у тебя вытекут. Кум Иван, оставьте в покое свою жену, ведь она вам не враг. А возьмите да всадите мне топор в печенки. Может быть, желчь лопнет, а то не выдержу.
Люди, люди, такая тоска, что сам не знаю, что со мной творится. Что-то бы сказал, да помолчу. Я уважаю образа до вас, до хоругви, до вас, мои гости. Вот видите, как плачет. А из-за кого? Из-за меня. Из-за меня, Газдыня. Разве я тебя выжил на старости лет из своей хаты? Молчание, Хныч, а то твои седые косы сейчас оборву, их Америки не увидишь. Вы мне не удивляйтесь, но это не даром. Ой, не даром. Этого ничего бы не было, если б не она с сыновьями. Это уже уйку Иваны пропало. Вы себе тоску к сердцу не допускайте. А может, нам дорогу покажете, так и мы все за вами пойдем. За этим краем не стоит так тосковать. Этой земле уже не под силу столько народа кормить и столько бед вынести. Мужику не под силу и ей не под силу. Обоим уже не под силу. Саранчи нема, пшеницы нема. Так нас Да поможет им Бог есть тот хлеб, а мне все равно погибать. Только Газды, куда мне переломанному в дорогу? Я свое отработал. Все тело мозоль. Кости такие дряхлые, что пока утром их вместе соберешь, то 10 раз ойкнешь. Когда-нибудь и на этой земле будет покаяние, народ перережется. Не стоит вам так убиваться, тужить. Спасибо вам за это слово, но его не принимаю. Верно, народ перережется. Но ведь Господь не гневается на тех, кто землю в оборот пускает. Теперь никому земли не надо. Только векселя да банки. Теперь молодые газды умными стали. Такие умники, что за землю не сгорят. Посмотрите на эту старую скрипку. Ее-то в оборот пускать. Это же верба старая, трухлявая. Ткни ее пальцем и рассыплется. А вы думаете, она до места доберется? Свалится где-нибудь в канаву и псы растащит. А нас погонят дальше и взглянуть не дадут. Катерина, что ты себе, бедная, думаешь? Где тебя положу в могилу? А может, суждено тебя рыбам съесть? Так тут ведь порядочной рыбе на один зуб не хватит. Глядите. А Бог знает, что с нами будет. А я хочу перед всеми нашими людьми с тобой проститься. Вот как под венец перед ними шли,
Так хочу и проститься с тобой, как в смертный час. Может, тебя бросят в море, что и я не увижу. А может, меня бросят, и ты не увидишь. Так прости мне, стара. Может, когда я обидел, прости мне и в первый раз. Бог прости. И во второй. Бог прости. И в третий раз. Бог прости. А к вам, газды, есть еще у меня две просьбы. Когда сыновья известят в село по почте, что нас со старухой нет, так прошу, чтобы по нас отслужили обедню и, как сегодня, собрались на поминки и прочитали «Отче наш» за нас. Может, пан Бог грехов убавит. Я деньги Якову оставлю. Он молодой и надежный человек, и дедов крейцер не утаит. Отслужим, подслужим, и «Отче наш» за вас прочитаем. Вы старику не удивляйтесь и не смейтесь над дедом, ведь мне и самому стыдно вам об этом говорить. Но думаю, что будет грешно, если вам этого не выскажу. Так знайте, что я по себе на своем бугре крест каменный поставил. Тяжко я его вез и тяжко наверх подымал, но поставил. Хотел памятку по себе оставить. Я на нем жизнь свою положил. Покалечился. Если б мог, спрятал бы его за пазуху и с собою унес в мир. Жаль мне каждую крошку в селе, самое малое дитя. Но по этому бугру всегда тосковать буду. Я вас прошу, газды, когда будете на святое воскресенье поля святить, чтобы никогда и мой бугор не обходили. Пусть кто помоложе сбежит на него и мой крест покропит святой водицей. Я взбегу, я покроплю крест. Прошу я вас покорно, чтобы вы мой крест никогда не обходили. Буду за вас и на том свете Бога молить. Только исполните дедову волю. Кум Иван, да оставьте вы тоску свою. Прочь ее гоните. Будут вас люди вспоминать. И крест ваш в святое воскресенье. Thank you.
стара. Гай марши, рай, цвай, драй. Иди, пойдем. Нарядимся по-пански и пойдем пановать. Мой, если ты газда, так сорви из себя это тряпье, а то и забью тебя, как последнюю курву. Пусти, слышишь, пусти, польку мне играй, по-пански, плачу деньги. Thank you.
Еще молимся о покоєні душ усопших рабов Божьих Йоанна, Катерини, Дмитрия, Николая, Антонини, Андрея, їм же поминані дни створим, і уєже проститися їм всяку їх прежішенню, вольному же і невольному. Учинить Господь Бог душі їх во святе, і діже всі святі і праведні є, почиваю. Царствия небесное уставен грехов їх у Христа, безсмертно царя і Бога нашого просим. Подай, Господи! Господу помолимся! Господи! Тебі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині пресно й віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Воскреси із мертвих, і живими, і мертві обладає Христос, істинний Бог наш, молитвом причисти своє Матері, святий, славний, всехвальних апостол, преподобний, боносний, отець наших, і всіх святих душі от нас, представши рабов Божіх, Йоанна, Катерини, Дмитрія, Николая, Антоніна, Андрея, їм же поминані дни створим, вселені, правних учинить, Нідріх Авраама, Ісаака і Якова упокоїть, і справедними сопричтет, і нас помилить, і спасеть нас, як облаг, і чоловіку любець. Амінь. Вічної упокоєні подаш, Господи, приступом найм, рабом Твоїм. А Йоанну, Катерині, Дмитрії, Николаї, Антоніні, Андрею, Христе Боже наш, і сотвори їм вічною пам'ять. Вічною.